Во время похорон беременной женщины ее живот начинает шевелиться. Но то, что произошло дальше, шокировало всех присутствующих. На окраине небольшого канадского городка Хейвенбрук жила молодая женщина по имени Лилиан. Ей было 26 лет, и она находилась на 7-м месяце беременности двойняшками. Беременность была долгожданной, но считалась рискованной из-за врожденного порока сердца, с которым она жила с детства. Врачи предупреждали о возможных осложнениях, особенно в последние месяцы вынашивания. Однако любовь и поддержка мужа Алекса, а также ее собственная решимость придавали ей силы. Утро того дня началось спокойно. Лилиан проснулась от луча солнца, пробивающегося сквозь щель в занавеске. Потянувшись, она ощутила легкую боль в пояснице и, положив руки на живот, ласково улыбнулась, чувствуя, как близнецы шевелятся внутри нее. Она медленно спустилась по лестнице, чувствуя себя неуклюжей, но умиротворенной. На кухне ее уже ждал Алекс, готовящий завтрак. Он повернулся к ней с широкой улыбкой, поцеловал ее в лоб и спросил, как она спала. Они снова играли в футбол. Пошутила Лилиан, нежно поглаживая живот. За завтраком они говорили о будущем. Алекс, бухгалтер и владелец небольшой фирмы, собирался на важную деловую встречу, которая могла принести стабильный доход и обеспечить их растущую семью. Он волновался, но Лилиан приободрила его. «Ты справишься. У тебя есть причина стараться. Мы с малышами ждем тебя дома». Алекс пообещал позвонить в обед и поехал в офис, оставив жену дома. День тянулся медленно. Лилиан прибралась в детской, расставляя по полкам мягкие игрушки и пеленки. Она вспоминала, как с Алексом мечтали о детях еще до свадьбы, и теперь эта мечта становилась явью. Несмотря на боль и усталость, она ощущала себя наполненной счастьем. Несколько раз она ложилась отдохнуть, потому что сердце начинало биться слишком быстро. Ее доктор строго наказывал не переутомляться, но Лилиан всегда находила чем заняться. А Алекс тем временем успешно провел встречу. Клиенты остались довольны, и он чувствовал воодушевление от предстоящего контракта. Однако к вечеру его начало беспокоить, что Лилиан не отвечает на звонки. Он позвонил снова. Тишина. На 3-м звонке тревога перешла в панику. Он сразу собрался и поехал домой. Когда он вошел в дом, его сердце сразу почувствовало неладное. Он звал жену, но никто не отвечал. В детской комнате он обнаружил ее лежащей на полу без сознания. Вызвав скорую помощь, он пытался привести ее в чувство, повторяя: «Оставайся со мной, любимая, пожалуйста». Медики приехали быстро, но после осмотра сообщили, что она скончалась несколько часов назад. У нее случилась остановка сердца. Алекс не мог поверить услышанному. Его мир рухнул. Следующие 2 дня были наполнены туманом боли и отчаяния. Поддержка друзей и родных не приносила облегчения. Похороны назначили на 3-й день. Церемония проходила под серым небом, и легкий дождь казался слезами неба. Вокруг собрались родные, друзья, коллеги, соседи. Алекс стоял у гроба, глядя на лицо Лилиан, такое спокойное, будто она просто спала. Ее руки лежали на округлившемся животе, и эта картина причиняла ему наибольшую боль. Когда гроб начали опускать, Алекс, прощаясь, положил ладонь на ее живот и вдруг почувствовал толчок. Он замер. Толчок повторился. «Остановитесь!» — закричал он, потрясенный. Все повернулись к нему. Он снова положил руку на живот и почувствовал движение. Люди в оцепенении смотрели, как Лилиан вдруг вздрогнула, ее грудь приподнялась, и она задышала. Глаза медленно открылись, и она слабо прошептала: «Алекс!». В толпе раздались возгласы. Кто-то закричал, кто-то начал плакать.
Родственники подбежали к гробу, шокированные происходящим. Скорая помощь была вызвана немедленно. Лилиан немедленно доставили в больницу, где врачи объяснили, что она пережила синдром Лазаря, редкое явление, при котором жизненные функции возвращаются спустя время после кажущейся смерти. Ее сердце билось настолько слабо, что даже кардиомонитор не смог его зафиксировать. Если бы не внимание Алекса, ее могли бы похоронить заживо. В больнице Лилиан провела несколько напряженных недель под постоянным наблюдением специалистов. Первые дни были критическими. Врачи контролировали ее сердечный ритм, проводили мониторинг, стабилизировали давление и корректировали курс терапии. Несколько раз ее состояние ухудшалось, но команда врачей прилагала максимум усилий, чтобы вернуть ее к стабильному состоянию. Алекс почти не отходил от нее, спал в кресле у ее кровати, держал за руку и тихо читал ей вслух любимые книги. Медсестры были тронуты его преданностью. Он приносил ей фотографии детской, которую они обустроили, рассказывал, как соседи передают привет и поддерживают их. Параллельно с этим врачи внимательно следили за развитием близнецов. Удивительно, но, несмотря на стресс и состояние матери, малыши продолжали нормально развиваться в утробе. УЗИ показывало устойчивое сердцебиение и нормальные размеры для их срока. К концу 3-й недели Лилиан начала садиться в постели, потом делать первые шаги по палате. Ее голос стал сильнее, а улыбка — увереннее. Близнецы продолжали шевелиться, и каждое их движение наполняло сердце Лилиан благодарностью за вторую жизнь. 2 месяца спустя Лилиан родила 2 мальчиков — Джейсона и Эвана. Малыши родились крепкими и с отличными показателями здоровья. Это было настоящим чудом. Алекс сократил рабочий график и начал проводить больше времени с семьей. Их история быстро разошлась по всему городу и даже попала в местные новости. Люди приходили поздравить их, оставляли письма с добрыми словами. Их дом снова наполнился светом, смехом и запахом молока и детской присыпки. Лилиан вставала по ночам к детям с улыбкой. Каждый вечер она и Алекс смотрели на своих малышей и тихо благодарили судьбу за второй шанс. Для них каждый новый день стал подарком. Их история стала напоминанием всем, что даже в самый темный час может случиться чудо, если рядом есть любовь, вера и настойчивость не сдаваться. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.